Дурно пахнущие ручьи нужно перепрыгивать, чтобы не замочить ног. Этот непростой путь в микрорайоне Чкаловский проходят все, кто направляется по улице Просвещения к морю. Причем, чем ближе к пляжу, тем больше луж. А всему виной ненадлежащая работа насосов канализационной насосной станции. История этой зловонной течи по улице Просвещения многолетняя, поэтому местные жители успели изучить все технические особенности работы объекта. Они уверяют, здесь должно быть 3 насоса, но по факту работает один. Как проблема она стала, наверное, лет 5. 3 года это уже невыносимо, если не больше. Вот видим ежедневно то, что мы видим. Бегущая канализация, поэтому фонтанирующие люки, забитая яма, перелив прямой, слив в море канализации. Многочисленные туристы, перепрыгивающие через канализационные ручьи, недовольны. Не таким они представляли себе один из лучших курортов страны. Хотелось бы, конечно, убрать этот запах, чтобы приятнее к морю подходить. Запахи резкие очень вечером. Плохо. Да, не очень хорошо. Местные жители утверждают, проблема не только на Большой КНС. Малая, по их словам, совсем неисправна. Эти 2 станции функционируют на территории около 7 километров. Мы просто хотим обратиться к органам, которые могут нам помочь, которые могут решить нашу проблему. Каждый день работники, которые работают возле КНС «Большая», в поселке Чкаловском, вызывают бригады водоканала. Водоканал приезжает, откачивает, но это не приносит никакого длительного результата. Это помогает буквально на 2-3 часа. Опять все люки заполняются и ничего конкретно не улучшается. По словам жителей, сливаются все отходы прямиком в море на пляж «Причал». Съемочная группа «Сочи-24» проделала этот ежедневный путь туриста по зловонному маршруту. И действительно, на пляже мы обнаружили вот такой сток. За разъяснениями ситуации, касающейся работы канализационной насосной станции в микрорайоне Чкаловский, съемочная группа «Сочи-24» обратилась в водоканал. Основной момент, из-за чего все это происходит, наплыв отдыхающих и, к сожалению, неправильное пользование канализацией, которое наблюдается у нас из года в год, а это именно в канализацию кидают те предметы, которые не должны там быть, полотенца, средства личной гигиены, что-нибудь еще, твердый бытовой мусор с отходами. Регулярно выводят наше насосное оборудование в аварийный режим. Для устранения данной ситуации приходится извлекать насосы, тем самым нам приходится ставить под подпор канализационные коллектора, в результате чего происходят вот эти, скажем так, кратковременные изливы, с которыми мы пытаемся бороться сразу же. В водоканале также заявили, что запланированы рейды по выявлению нерадивых пользователей канализации. В основном, по мнению специалистов, это гостиницы. Нарушителей ждет наказание, вплоть до отключения водоснабжения. Дополнительно к этому сотрудники водоканала намерены реконструировать насосные станции и установить там дополнительные улавливающие мусор системы. Помогут ли эти меры и как скоро, покажет время. А телеканал «Сочи-24» намерен продолжать наблюдать за этой ситуацией. Юлия Жукова, Дмитрий Петрий, Арарат Базинян. Время новостей.